Стоит ли смотреть на скрип? Сейчас расскажем всю правду. Проверяем, есть ли скрип. Да. И при этом подошва грязная и стерта. И это вообще не кроссовки для спорта. Проверяем с баскетбольной парой. Скрипа нет. Значит, нет тракции? Проверяем. Тракция есть. И кроссовок не проскальзывает. Так что там по скрипу? Показатель или нет?